Я к вам пишу. Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю. Вашей воли меня предъявить сказать. Здравствуй, сильное мое создание. Жизнь, смелость и клубок. Ты приносишь мне страдания. Размотать бы кто помог. Любовь, любовь, гласит предание. Союз души с душой родной. Их соединение, сочетание. И роковое их слияние. И поединок роковой. Хватать, на нее и смотреть нельзя, разве что из лохматьев морскую гладь и пустыни избороздя, чтобы там, где шагнул, колотилась рожь, чтоб был жемчуг в твоей сети. Только шел бы ты лучше, куда идешь, не пытаясь ее найти. Ты ее не приманишь своей свечой и дешевым своим вином. В горле сухо, колючее, горячо, а вокруг, как всегда, садом. И ты шепчешь сквозь дым и хмельной туман, может, я не настолько глуп. Может, ей тоже хочется дальних стран, так как не ее глаз и губ. Я даже, наверное, буду жив, если пламя пройду и лед. Но мне точно не выжить, о ней забыв. Только кто ж ее разберет? И вот в пьяном угаре и слепой тоске ты вдруг флейту берешь, как меч. И она поначалу дрожит в руке, но себя ведь нельзя беречь. И сначала ты трелью пронзаешь дым, а потом отступает яд. Все становится сразу таким простым, и ты знаешь, что точно прав. Будут ветры меняться, срываться дни, все забудут и звук, и вкус. Но останутся небо, огни, дожди и твой хриплый бездомный блюз. Шла горячей каменной тропою. Твой конь, как прежде, вихрем скачет по парку позднюю порой. Но в сердце тень, и сердце плачет. Мой принц, мой мальчик, мой герой. Мне шепчет голос без названия. Ах, гнета грезами снести. Предвечной тайны расставания прими, о принц, мое прости. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите. За мой ночной покой, за редкость встреч с закатными часами, за наше негуляние под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами. Кому руку подать в минуту душевной невзгоды, желаний? Что пользы напрасно и вечно желать? А годы проходят, все лучшие годы. Я к вам пишу, чего же боли? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, вашей боли меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Ты отстрадал, а я еще страдаю. Сомнением мне суждено дышать. И трепещу, и сердцем избегаю искать того, чего нельзя понять. Любить? Но кого же? На время не стоит труда.
А вечно любить невозможно. В себя ли заглянешь? Там прошлого нет и следа. И радость, и муки. Все там ничтожно. Что страсти? Ведь рано и поздно их сладкий недуг исчезнет при воле рассудка и жизни. Так посмотришь с холодным вниманием вокруг, такая пустая и глупая шутка. Откровенное послание ты не прочитал. Не явил мое желание, так легко все потерял. Как узнала, рассердилась, злобу лютую зажав, в церкви даже не молилась, смысл жизни потеряв. Ты во сне ко мне являлся, строгий и нахмурив бровь, удержать меня пытался, подарить хотел любовь. Каждый раз я просыпаюсь, с мыслями в ночи встаю, и замок с двери снимаю, до рассвета все не сплю. Знаешь, с охоты его принесли, тело у старого дуба нашли. Жаль, кавалер, такой молодой, за ночь одно оно стало седой. Трубку свою на коне не нашел и на работу ночную ушел. А за окном шелестят тополя, нет на земле твоего короля. Когда душа свободна и чужда, не длительные стоны сладострасти, стремящиеся к ней безумных, а ее достигшие поражены тоскою. Теперь ты понял, отчего мое не бьется сердце под твоей рукой. Ты говоришь, не так уж он красив, а сердце отвечает, ну что ж, любовь жила во мне всегда. Моя любовь, как свет во тьме. Любовь должна спасти меня и правду показать тебе. Вчера ты был вся жизнь моя, сегодня ты моя печаль. Но нет, страдать не стану я, тебя же мне немного жаль. Я хочу поменять, я хочу все забыть, я хочу потерять, я хочу не любить, я хочу все вернуть, и хочу я уйти, но не в этом же суть. Подожди, не спеши, я пытаюсь открыться, пытаюсь сказать, не хочу помириться, постарайся понять. Я хотела все в жизни, хотела успеть, и хотела, как птица, небеса улететь. Я хочу поменять, я хочу все забыть, постарайся понять. Мне незачем жить, жить. Ой, мне незачем жить. Не понимаю, что мне нужно от самой себя. Беда все в том, что неразбериха у меня, простите, люди. Ведь не могу я все сказать. И душу дьяволу за человека рада бы продать. Я хочу поменять, я хочу все забыть. Я хочу потерять, я хочу не любить. Я хочу все вернуть, и хочу я уйти. Но не в этом же суть. А суть-то в том, мне нужен человек, любил бы он меня из века в век, дарил бы ласку и теплоту. А если я с проблемой позвоню, он отвечал бы мне, сейчас приду, дорогая, все исправлю, сделаю так, как надо. Нет. Любовь имеет множество примеров, а я одно сказать тебе могу. Повсюду ты, в огне, во сне, в снегу, в печали, в шуме, в радости, в тоске. Любой надежде, любой строке. Вечер,